Тобто, такі ви маєте запитання, пане Зиске? Так, ваша честь, якщо дозволите. Підскажіть, е, будь ласка, ви ну, пам'ятаєте всі обставини, як відбувалася конфліктна ситуація? Ви українську мову розумієте? Чи краще на русскому? Лучше на, ру, на Лучше на русском. Ну с позволения суда. Вы точно помните все обстоятельства, которые вы сейчас рассказали? Это точно? Так оно и было да. на самом деле? Да. Подск... да. Подскажите, пожалуйста. А раньше вы говорили, что вы ничего не помните. Я процитирую. Я помню только отрывками. Я был под адреналином и стрессом. Я бы хотел понять, что случилось и восстановить. Саботильный ряд. Вы это писали? Говорили такое? Вот с переписки приобщен к материалам уголовного производства. Плохо, что прокурор забыл материалы взять. Это, все как бы есть в материалах дела. Хорошо. Вы тэквондо, да, занимаетесь? Четыре года. Четыре года. Ну, тэквондо, понятно. А какой у вас рост? Сколько сантиметров? Метр восемьдесят. Сверху восемьдесят. Метр восемьдесят семь. А вес какой у вас? Девяносто ну, сто. Вы потужный в своем возрасте. Дальше вопрос. Вы знаете, что такое буллинг? Вообще понятие буллинг. Известно вам? Да. Знаю. В школе вы лично буллингом занимаетесь или занимались? Ці питання взагалі не стосується. Це стосується конфліктної ситуації. Питання нанесення піднесення пошкодження, які відбулися різного клопотання. Пане прокурор, по почитайте своє клопотання, що ви там написали за конфліктну ситуацію. Ми зараз і задаємо ці питання, що стосуються булінгу, щодо первопричини того, що відбулося. В отношении вас родители обращались о том, что вы совершали буллинг. Вон органы национальной полиции писали в отношении вас заявления. Одноклассников. Там несколько было ряд заявлений, мы тоже их приобщали, мы хотели уточнить в полицию, его вызывали или не вызывали по факту буллинга с его стороны. Сейчас запитание. Хорошо. Ну, если по буллингу нельзя задавать вопросы, Одноклассникам вы скидывали видеозапись, где написано свидетельство об усыновлении. Такие видео вы делали скидывали. Хорошо, девушкам вы скидывали видео с элементами порно.